Yeah. Um, today we were not the better team. Uh, second half we struggled dearly in uh, defense. And our offense was very lackluster. We uh, very bad spacing. У нападі нам просто не вистачало простору. The stats, but... Нам не so. не давали виконувати кидки з-під і і також, коли ми скидали на периметр, то тільки кидав я і Паша, а пішли.

Ни одна установка не была выполнена. И в первую очередь я недоволен игрой один в один. Очень без зуба мы играли, мы получили 7 трехочковых, все остальное получили из-под кольца. Это ужас. 60 очков из-под кольца с таким процентом. Просто Ничего даже сказать. Были готовы к игре. Сам лично ездил, просматривал во Львов игру. Разобрали полностью команду. и Не понимаю. Есть много претензий и персонально по игрокам, и по командным взаимодействиям. Поэтому будем работать. Спасибо.